Это телеканал БСТ и программа «Салям». В студии по-прежнему Юлия Санбердина. Всем, кто только что включил телевизоры, доброе утро. Большой солнечный салям, как говорится. 20 июня стартовала приемная кампания в вузах Республики Башкортостан. Уфимский государственный нефтяной технический университет в этом году планирует принять около 10 тысяч студентов. Об особенностях поступления, возможностях, которые открываются перед абитуриентами УГНТУ, поговорим сегодня с проректором по организационной работе, с нашим гостем по организации приема студентов и профориентационной деятельности, руководителем секретариата приемной комиссии Денисом Каретниковым. Доброе утро. Здравствуйте. Здравствуйте, Денис Владимирович. Прежде чем мы приступим к вопросам насущным, хочется поздравить вас и ваш коллектив, потому что Уфимский государственный нефтяной технический университет попал в список 100 лучших университетов России по версии Forbes. 82-е место, мне кажется, это более чем достойно. Достойно, спасибо. Поздравляем. Ну и первый вопрос, который хочется задать. На какие программы ведет набор вуз и кто может поступить в УГНТУ? Ну, на сегодняшний день, как вы правильно сказали, началась приемная кампания, можно сказать, даже началась ее основная фаза. И основной объем поступающих у нас, это, конечно, поступающие на программы высшего образования, программы бакалавриата, специалитета, магистратуры и аспирантуры. У нас представлен широкий перечень образовательных программ. Это, конечно, наши ключевые: нефтегазовое дело, химическая технология, а также ряд других направлений, таких как информатика, вычислительная техника, экономика, дизайн и многое-многое другое. Но также надо учитывать, что УГНТУ ведет прием на программы среднего профессионального образования, скажем так, колледж. Причем мы принимаем ребят как после 9 класса, так и после 11 класса. И, наверное, особенностью поступления на программы среднего профессионального образования является отсутствие необходимости сдавать ЕГЭ. То есть, если по каким-то причинам ребенок не сдавал или не сдал ЕГЭ, он может стать студентом УГНТУ на программах среднего профессионального образования. Ну и, конечно, такая небольшая вишенка на торте. В этом году мы открыли прием в лицее УГНТУ. То есть сейчас при УГНТУ, можно сказать, открыта школа. Мы ведем прием ребят в 10 класс. Это первый год, где мы будем готовить инженерную элиту для наших компаний-партнеров. Ух ты! То есть, получается, вот с 20 июня не только в сам вуз можно поступить, но и в лицей. И в лицей в том числе. Такая двойная приемная кампания. Да. Но всегда все хотят знать, абитуриенты, как много мест вообще планируется, да, какой будет конкурс и какой проходной балл. Да, это действительно очень интересный и очень актуальный вопрос на текущий момент времени. Ну, первое, что стоит сказать, что мы будем вести прием на более чем 3700 бюджетных мест. Это достаточно высокий показатель, это одни из рекордных цифр в истории УГНТУ. И этим, конечно, нужно пользоваться, потому что с количеством бюджетных мест связан главный вопрос: а какой проходной балл будет в этом году? Я скажу так, что точно проходной балл определится после издания приказа о зачислении, потому что по факту проходной балл – это балл последнего зачисленного из списка на ту или иную специальность. Но в общем можно сказать, что большое количество бюджетных мест обеспечивает достаточно лояльный проходной балл. Так, на специальности технического направления, где учитывается математика, физика, химия, информатика, проходной балл по прошлому году составляет порядка 200. Это достаточно лояльный проходной балл для того, чтобы стать студентом Уфимского нефтяного университета. По итогам 4 ЕГЭ, правильно? 3. 3. Ага. Кстати, раз уж мы об этом заговорили, а какие еще предметы учитываются, какие ЕГЭ по каким предметам учитываются при поступлении в УГНТУ? Ну, здесь, наверное, нужно сказать первое, что если мы говорим о поступлении на техническую специальность, математика – это, конечно, обязательно профильная математика. Основной объем контрольных цифр сосредоточен на программах, где учитывается физика, химия, информатика. Но мы расширили перечень учитываемых ЕГЭ. Сейчас нормативная база это позволяет. И поступить, допустим, на горно-нефтяной факультет можно с географией, поступить на технологический факультет можно с биологией. Если мы будем говорить о условно-гуманитарных специальностях, то это и английский, и история. Перечень ЕГЭ достаточно широкий, то есть мы учитываем все из имеющихся ЕГЭ, и я рекомендую абитуриентам и родителям либо обращаться на наш сайт, где есть специализированный сервис по подбору программ на основании перечня ЕГЭ или предметов ЕГЭ, либо непосредственно к сотрудникам приемной комиссии, которые все с удовольствием расскажут и покажут. Ну, то есть, конечно, многие сначала выбирают, куда хотят пойти учиться, да, потом смотрят, какие ЕГЭ конечно. Туда нужно принести. И вот этот список оказывается действительно большой. Но это все потому, что в УГНТУ выбор реально огромный, да, все-таки гуманитарный даже в том числе есть непривычные науки, но тем не менее. Для многих является новостью, но по факту на сегодняшний день мы политехнический университет,
Конечно, базис – это наши ключевые программы по нефтегазовому делу и так далее. Но, как я сказал, и ряд других программ, информационные технологии, архитектура, дизайн. Поэтому надо приходить, узнавать. Понятно. В общем, если сдавали ЕГЭ, это супер просто, да, мы подаем все вот эти документы и все. А если ЕГЭ не сдавали, можно ли без ЕГЭ поступить в УГНТУ? Ну, тут, наверное, в первую очередь стоит отметить программы среднепрофессионального образования. Как мы сказали, после 11 класса по разным причинам у поступающего может не оказаться результатов ЕГЭ, и тогда они могут подать документы на программы среднего профессионального образования, причем у нас есть программы, которые реализуются год, и после освоения этих программ на базе уже полученного диплома о среднем профессиональном образовании поступающий может поступить по внутренним экзаменам университета. Это тоже достаточно такая хорошая траектория. За год они получают профессиональные компетенции, которые потом, естественно, пригодятся и в освоении программы высшего образования, и, естественно, при трудоустройстве. То есть можно год отучиться, получить диплом, устроиться на работу и поступить еще дальше, получать высшее образование. Слушайте, но для студентов у нас же есть еще не только абитуриенты, которые из школы приходят в вуз, но еще и те, кто уже закончил какую-то, получил базис знаний и теперь хотят дальше повышать эту ступеньку. Для магистрантов тоже сейчас приемная кампания идет или они позже берутся уже за дело? Абсолютно верно. Приемная кампания для магистрантов уже стартовала. У нас для приема в магистратуру более 1100 бюджетных мест. Это, насколько мне известно, самый высокий показатель среди вузов Республики Башкортостан. Он связан с востребованностью наших студентов на рынке труда. Если говорить об особенностях поступления на программу магистратуры, то оно осуществляется на базе внутренних экзаменов. Они у нас проводятся в формате тестирования. При этом скажу по секрету, что на сайте приемной комиссии размещены полные версии банков тестовых заданий для этого тестирования. Можно подготовиться. Можно. И нужно. И нужно. И, как показывает практика, примерно каждый четвертый зачисленный на нашу программу магистратуры – это выпускник другого вуза. Это очень хорошо, потому что ребята могут и совмещать разные компетенции, ну, допустим, математик, автоматчик, я не знаю, там, лингвист, экономист и ряд других направлений. Ну и, соответственно, получить диплом Уфимского государственного нефтяного технического университета, даже если окончил другой университет. Кстати, пример тому моя младшая сестра отучилась в одном вузе, потом пошла в магистратуру в НТУ. Кстати, поступила без каких-либо проблем. Ну, просто умная девочка, как я. Ну, слушайте, каждый год в приемной кампании что-то меняется. Какие новшества в этом году? Ну, во-первых, мы расширили перечень образовательных программ, которые реализуются в формате корпоративных групп с нашими промышленными партнерами. Это компании дочернее общество ПАО «Газпром», «Роснефть», «Транснефть». Ну и, наверное, такая, как я уже сегодня говорил, вишенка на торте – это программа «Гарантированное зачисление в УГНТУ», которая предполагает, что выпускник школы может подать заявку. Кстати, прием заявок ведется до 4 июля. Так что, если надо хотите, поспешить. да, надо поспешить. Подаешь заявку, проходишь собеседование с деканом или директором института. Если он видит, что есть какие-то базовые знания, есть мотивация к освоению той или иной программы, выдается сертификат, где написано: дорогой друг, ты получил этот сертификат, и он активируется суммой баллов ЕГЭ 220 и выше, от 220. Если по какой-то причине данный абитуриент не проходит на бюджетное место, вуз будет оплачивать его обучение. Вау. Таким образом, гарантируем. Вот это новшество! Как Да. повезло абитуриентам этого года. Ну, естественно, есть еще какие-то нюансы, вопросы, какие-то личные моменты. Кто-то олимпиадник, да? Вот все эти вопросы, где можно найти? Где искать информацию о вузе? Ну, во-первых, стоит порекомендовать подписаться на наши соцсети, потому что всю актуальную информацию, начали прием документов, тот же гарантированное поступление, заканчиваем прием документов там через 3 дня, экзамены, еще что-то, мы выкладываем в социальных сетях нашей приемной комиссии. Во-вторых, есть контакт-центр приемной комиссии, где работают более 10 человек. Они ежеминутно, ежесекундно отвечают На вопросы большой, людей, да. которые приходят ножками туда, да? Нет, контакт-центр, колл-центр. То есть всё. они отвечают на телефонные звонки. Ну и, конечно, у нас есть точки приема документов. Основная – это Первомайская, 14, скажем так, центральная приемная комиссия.
а также точка приема документов на Чернышевского. Стоит отметить, что мы в этом году еще открыли консультационный пункт в Межвузовском кампусе на территории УГНТУ. Это 7-й этаж. В соцсетях даже есть видео, как туда пройти. Ну и, конечно, города присутствия филиалов. Поэтому каналов коммуникации много. Нужно просто выбрать для себя удобный, вовремя подать документы и стать студентом ведущего вуза нашей страны. И не только нашей страны. Forbes даже вот вписал в список 100 лучших вузов нашей страны. Действительно, Уфимский государственный нефтяной технический университет. Главное, все слова произнести. Благодарим нашего гостя. Денис Владимирович Каретников сегодня был в студии нашей программы. Проректор по организации приема студентов и профориентационной деятельности, руководитель секретариата приемной комиссии. Спасибо.